Да, всем привет, ребят. Мы никогда не Мишелька, Каролинка. Я сейчас на море. Вот, смотрите. Как я сейчас байкину, вот я вся в шортах. Тут все, короче, на море. Тут дождь идет. Не обращайте внимания. Море я покажу в следующем видео. Так что всем пока-пока. Вот мы с другом. Махай. Сынок. 150 по 150. 300. Это легко. Всем пока-пока. Кстати. Ладно, всем пока-пока.